Дорогие мои ученики, в этот лица последний школьный день, как я переживаю, я люблю вас всех, но я душу для вас вложил. Как я вспоминаю. Те школьные года, которые мы провели вместе с вами. О, Иванов, эх, хороший же ты мужик будешь. Но, я помню, как ты пошутила домой. Это в прошлом. Эх, Калинкина, я помню, как ты мне подложила кнопочку под попочку. Эх. Дорогие мои Петровы, новые. Хорошие вы люди. Пущай вам в жизни будет удача. Всегда здоровья, мужности, силы разума. Потому что разум, разумом движет сила разума. Что-то я такое интересное придумал. Надо записать в блокнотик.